много в поле тропинок, только правда одна. Зайдет она Куда? на небо. Вот так вот. Эх, товарищ. Ну что, украинцы требуют платежки за воду показывать? Украинцы не требуют ничего. Они спрашивают, как с водой. Ну, я знаю. А я их спрашиваю, а почему у них в 3 раза дороже? То есть они за то, что перекрыли воду нам, наказали себя. Есть такое. Мазохисты. Смотрите, Нет. электричество взорвали нам, цены на электричество у них выше, чем у нас. Опять наказали. Продуктовую блокаду делали нам, цены на продукты у них дороже. А что они еще сделают? Ну, газ, понятно. Они уже не знают, что придумать, чтобы еще себе цены поднять. А при этом сказать, что виноваты мы. Представляете? О, как. Ну, мы тоже неплохо этим пользуемся. Когда бедственное положение, например, в нашей стране, тоже киваем на те же санкции или на те, что нам ставят. О, нет, санкции, мы сейчас обычно говорим, санкции нам помогли. И тем не менее мы все равно несем потери. Санкции это дело такое, оно никогда не бывает хорошим, это понятно. Но это нас мобилизует. Понимаешь, то, что нас не убивает, то делает сильнее. Это же факт. Они тоже так думают. Они ничего не думают, поверьте мне. Если бы у них была думалка, они бы давно поняли, что на Россию батон крышить, что против ветра писать. Но так как они... Если снова над миром грянет гром, небо вспыхнет огнем,